Приближалось 29 февраля, день, который бывает раз в 4 года. Впрочем, в остальном он похож на другие дни, зато ночь. Мало кому известно, что в ночь на 29 февраля сказка может стать явью, а небыль былью. В голубоватом свете, словно морозный узор на стекле, вырисовывался хрустальный дворец. Невесомый и прозрачный, он стоял между небом и землей на призрачной горе. Лунный свет струился на волшебный замок, наполняя его искристым сиянием. И вдруг произошло невероятное. Размытые контуры колоннад обрели четкие очертания и налились мраморной белизной. Величественные купола засверкали бриллиантами и перламутром. В окнах зажегся свет, и из дворца полилась нежная музыка. На горе Фатум ожидалось много гостей. Фея счастья и удачи Фортуна устраивала бал. В огромной светлой зале было шумно и весело. Раз в 4 года сюда со всех концов земли слетались феи, властительницы человеческих судеб. Кого здесь только не было. Парки в неспадающих фалдами римских тогах, Мойры, облаченные в легкие греческие туники, светловолосые Норны, посланницы северных стран, и обворожительные Пери, примчавшиеся с востока. Посреди залы стояла хозяйка дворца, Фортуна. Ее золотистые волосы были стянуты на затылке в тугой узел, а за плечами трепетали 2 легких крыла. Всюду порхали феи. Они весело пересмеивались и беззаботно переговаривались друг с другом. А крылатые херувимы подносили приглашенным сладкий нектар и всевозможные яства. Между тем все ждали главного события вечера – рождения полуночного младенца. По неписанному закону феи не показываются на глаза людям, но из каждого правила есть исключение. Того, кто родился ровно в полночь на 29 февраля, феи считают своим подопечным и оказывают ему особое покровительство. К сожалению, это случается нечасто. Стоит ребенку появиться на свет минутой раньше или ровно настолько же опоздать со своим рождением, как он уже не может считаться полуночным. За последние 100 лет в мире не родилось ни одного полуночного младенца, и это очень печалило волшебниц. Ведь феи ужасно любят награждать малюток разными дарами. К тому же фея, на чьей земле появляется долгожданный малыш, становится его крестной, а это была большая честь. Гости все прибывали. На пороге появились 2 феи из славянских земель. Одна из них была молоденькой и казалась воплощением радости. На ее лице сияла лучезарная улыбка, а в глазах то и дело вспыхивали озорные искорки. Звали эту фею Доля. На поясе у волшебницы висело веретенце, которым она пряла нити человеческих судеб. Ее спутница была постарше. Имя ей было не Доля. И на ремешке вокруг талии она носила остро наточенные ножницы, которыми резала нить судьбы, подводя под жизнью последнюю черту. Мрачное ремесло недоли оставило на ней свой отпечаток. Даже на веселом балу выражение ее лица было суровым и неприветливым. «Только погляди, как тут весело и красиво, и какое изысканное общество!» – прощебетала Доля. Недоля из-под лобья оглядела зал и, покачав головой, пробормотала: «Пустое все это, одна мишура». Хорошенькая Доля со смехом прервала подругу: «Ах, что у тебя за нрав? Вечно ты всем недовольна». Она хотела еще что-то сказать,
Но в это время послышался звон колокола, золоченые двери торжественно распахнулись, и в залу вкатилось знаменитое колесо фортуны. В воцарившейся тишине оно медленно прокатилось по белому мраморному полу и, остановившись посреди зала, начало вращаться так, что все присутствующие могли рассмотреть появляющиеся в нем картины. В колесе замелькали моря и горы, леса и реки, страны и континенты, города и деревушки. Раздался бой часов, наступала полночь. Феи с замиранием сердца ждали последнего удара курантов. И тут свершилось чудо. В колесе, словно в волшебном зеркале, появилась маленькая, скромно обставленная комната. На кровати лежала худая, изможденная женщина, а подле нее повитуха держала на руках только что родившегося младенца. Это была крошечная девочка с красным, сморщенным, как у старушонки, личиком. Новорожденная громко закричала. «А вот и наша малютка!» — воскликнула Фортуна. О, как обрадовались феи! Они столпились возле волшебного колеса, стараясь догадаться, где же родилась малышка. Доля скромно стояла в стороне. Она сразу узнала родные края и боялась поверить в собственное счастье. Неужели ей суждено стать крестной девочке, когда здесь так много кудесниц, куда более именитых и знатных, чем она? Хозяйка бала Фортуна подошла к Доле и, ласково взяв ее за руку, произнесла: «А сейчас тебе предстоит приготовить для своей подопечной эликсир жизни». По знаку Фортуны розовощекий Купидон подал Доле хрустальный флакон, а хозяйка дворца продолжала: «Каждое твое пожелание превратится в волшебное снадобье, и ты будешь давать его крестнице раз в год в течение 16 лет». Доля взяла флакон в руки и на одном дыхании произнесла: «Я хочу подарить девочке здоровье, доброту, ум, честность, трудолюбие и веселый нрав». Стоило ей это произнести, как флакон доверху наполнился тягучей жидкостью золотистого цвета. Доля очень огорчилась, что не успела пожелать девочке красоты, но Фортуна словно угадала ее мысли. На правах хозяйки я тоже хочу сделать новорожденный подарок. Люди говорят: не родись красивой, а родись счастливой. Вопреки этой поговорке, я хочу подарить малышке не только счастье, но и необычайную красоту. С этими словами Фортуна опустила во флакон маленькую розовую жемчужину. Эта жемчужина растворится, когда девочка выпьет последний глоток волшебного эликсира. Гадкий утенок превратится в золотоволосую красавицу. «Благодарю вас, фея счастья!» — обрадовалась Доля. «Погодите!» — раздался вдруг голос Недоли. «Или вы позабыли, что и я родом из тех мест, а значит, тоже имею право стать крестной матерью новорожденной?» Злая фея щелкнула ножницами, и на ее лице заиграла недобрая усмешка. Феи в замешательстве переглянулись, а Фортуна с достоинством произнесла: «Дорогая Недоля, нам и в голову не пришло, что вы захотите приоснить судьбы, ведь вы, кажется, никогда не отличались любовью к рукоделию. К тому же, как видите, флакон уже полон». «Ничего, для моего подарочка место найдется», — зло хихикнула Недоля и бросила во флакон черную жемчужину. «Ах, что это?» — вскрикнула Доля. Сердце ее сжалось от предчувствия беды. «Это ложка дегтя в твою бочку меда, всего лишь один порок на все добродетели, и зовется он гордыней», — сверкнув глазами, сказала Недоля. «Эта жемчужина растворится вместе с жемчужиной красоты,
Если девчонка выпьет последний глоток зелья и станет красавицей, то ее обуяет непомерная гордыня, грех тяжелее которого нет. «Нет, сестры, феи, помогите отвести беду!» — воскликнула Доля. Но Фортуна лишь грустно покачала головой. Увы, это волшебный флакон, ничего уже изменить нельзя. Недоля со злорадством поглядела на подругу. «Коли пожелаешь, можешь девчонку от гордыни уберечь. Пускай всю жизнь страхолюдиной остается. Зато нравом будет кроткая и добрая, точно агнец». Злая фея подошла к светящемуся колесу фортуны, где по-прежнему была видна уютная комнатка. Повитуха поднесла к матери новорожденную дочь. Изможденная женщина потянулась к малышке, но была еще слишком слаба, чтобы взять ее на руки. Нить ее жизни едва заметной паутинкой тянулась к веретенцу Доли. И тут случилось непоправимое. Недоля схватила свои ножницы и в один миг перерезала тонкую нить. Женщина на постели глубоко вздохнула и безжизненно откинулась на подушку. Фея развернулась и, громко хохоча, пошла прочь из зала. Во дворце повисла зловещая тишина. Фортуна подошла к Доле и ласково обняла ее за плечи. «Не печалься. Может, правду говорят, не родись красивой. Девочка проживет счастливо и без красоты. Чувствую я недоброе. Положит черная жемчужина конец счастью малютки», — со слезами на глазах сказала Доля. «А что такое конец? Это лишь начало чего-то нового, быть может, более увлекательного и прекрасного», — улыбнулась в ответ Фортуна. Далеко от горы Фатум, на окраине небольшого городка, стояла бедная бакалейная лавка. Хозяин ее был человеком трудолюбивым, но очень добрым, а потому богатства так и не нажил. В ночь на 29 февраля у бакалейщика родилась дочь, но жена не вынесла родов и оставила его вдовцом. Да и девочка была такая слабенькая, что отец, не надеясь, что она выживет, решил ее поскорее окрестить. Утром в день крестин в лавку постучалась бродяжка. Ноги босые, вся в лохмотьях, рваный платок низко надвинут на лоб, так что и лица не разглядеть. Дал ей бакалейщик несколько монет и сказал: «Добрый путь тебе, странница, помолись за мою девочку. Видно, недолго ей жить осталось». «Не печалься, мил человек, на каждую хворь лекарство есть. Я могу твою дочку вылечить», — ласково сказала нищенка. «Только будет у меня одно условие. Позволь мне стать крестной матерью твоей дочери». Трудно было бакалейщику дать согласие, но чего не сделаешь ради спасения собственного ребенка. «А как ты думаешь дочку назвать?» — спросила странница. «Пока еще не решил», — ответил бакалейщик. «А назови ее Златой, и будет у нее золотое сердце», — сказала незнакомка. А про себя с грустью подумала: но не быть ей никогда красавицей и не иметь золотых волос. Бакалейщик не стал перечить пришелице и лишь тяжело вздохнув сказал: «Будь по-твоему, Злата так Злата, лишь бы выздоровела». Странница велела отцу оставить ее наедине с девочкой. Стоило ему выйти из комнаты, как бродяжка достала из складок ветхой накидки хрустальный флакон с эликсиром. Дала девочке глоток снадобья, и тут же произошло чудо. Дыхание малютки стало ровнее, а жар начал спадать. В тот же день девочку окрестили и нарекли ее Златой. Соседи недоумевали, почему бакалейщик взял в крестной неизвестную нищенку, но немного посудачив, вскоре об этом забыли. Отец малышки хотел отблагодарить бедную женщину
но так, как сквозь землю провалилась. Зато с того дня любая хворь обходила девочку стороной. День за днем прошел год. Однажды в самом начале марта запуржило, завьюжило, так, словно зима не на покой собиралась, а только в силу вступала. Выглянул бакалейщик на улицу, а там снег лепит, ветер свищет. Небо низко брюхом на город легло, словно раздавить его хочет. Не поймешь, то ли день, то ли ночь на дворе. Город будто вымер, все по домам попрятались. В такую пору покупателей не жди. Бакалейщик запер лавку на засов, закрыл ставни и собрался было подняться наверх, к себе в комнату. Как вдруг по дому пробежал легкий ветерок. Пламя свечей заколыхалось и погасло. В единый миг запах пряности и копчености словно выветрился, а воздух наполнился ароматом цветов и луговых трав. Испугался бакалейщик, осенил себя крестным знамением, стал погасшую свечу зажигать. Да руки дрожат, не слушаются. Хотел убежать, да ноги точно к полу приросли. Тут лавка озарилась ярким светом, и посреди нее, прямо перед прилавком, появилась молоденькая незнакомка дивной красоты в легком шелковом наряде. На поясе у девушки висело золоченое веретенце, а в косы были вплетены полевые цветы. Не ждал гостей? Неужели забыл, что сегодня праздник? Годовщина крестин твоей дочери. Я пришла крестницу свою навестить. Весело прощебетала незнакомка. А как же бродяжка? Только и мог в удивлении вымолвить бакалейщик. То была моя прихоть, люблю почудачить, засмеялась гостья. Кто ты, знатная барышня, королева или принцесса? Я фея, и зовут меня Доля. Так покажешь мне крестницу? Стоило бакалейщику проводить фею к Злате, как его сморил такой сон, что он едва добрел до кровати, а проснувшись поутру, обо всем забыл. А волшебница весь вечер нянчилась и играла с девочкой. На ночь спела ей колыбельную и уложила спать. На рассвете Доля дала малышке глоток снадобья и, поцеловав крестницу, исчезла так же таинственно, как и появилась. С тех пор так и повелось. Каждый год накануне годовщины крестин фея навещала Злату, давала ей глоток чудесного эликсира и на следующее утро улетала. Злата росла на радость отцу и соседям. Люди не переставали удивляться уму, трудолюбию и доброте девочки. Ее сверстники еще учились читать по слогам, а она уже одолела грамоту и вела конторские книги в лавке. Со Златой торговля шла бойко. Отец мастерил приступку, чтобы маленькую продавщицу было видно из-за прилавка. Всякий, кто заходил в магазинчик, рад был перемолвиться с девочкой словечком. К ней шли и с радостями, и с горестями. «Злата, помоги расшить блузку. Ни у кого стежки не выходят такими ровными, как у тебя», – просила подружка Ирма. «Злата, не посидишь ли с моими сорванцами? Я к родне в гости собралась, а они только тебя и слушаются», – приглашала соседка. «Злата, объясни задачку. У меня никак не получается», – приходил соседский мальчишка. Шли годы. День-деньской Злата крутилась, как белка в колесе. Улыбка ни на минуту не сходила с лица девушки. Для каждого у нее находилось доброе слово, все у нее спорилось. Характер у Златы был золотой, но росла она на редкость некрасивой. Худая, сутулая, нос в рыжих веснушках, волосенки жиденькие и тусклые, словно прелая солома. Люди любили девушку за доброе сердце и веселый нрав и старались не замечать изъянов внешности.
а сама она никогда не задумывалась об этом. Но вот наступил день, который все переменил. В сочельник на танцах собралось много молодежи. На праздник из соседнего городка пожаловали гости. Все веселились до поздней ночи. Лучшим танцором оказался заезжий парень по имени Филипп. Кудрявый и статный, он приглянулся многим девушкам. Но из всех выбрал подружку Златы, красавицу Ирму. Злата, как всегда, одиноко стояла в сторонке, глядя на танцующие пары. Бросив взгляд на девушку, Филипп насмешливо спросил у Ирмы: «Что это за пугало стенку подпирает?» «Вовсе не пугало», — вступилась за подругу Ирма. «Это дочь бакалейщика Злата. Жалко, что ей никогда кавалера не находится». «Сейчас найдем», — хитро подмигнув, засмеялся Филипп. Он о чем-то пошептался со своими дружками, и те наперебой стали приглашать Злату. Раскрасневшись, не помня себя от счастья, девушка кружила в танце. В самый разгар праздника Филипп остановил музыку и предложил выбрать королеву вечера. Все поддержали затею. Кто-то предложил в королеву Ирму, но Филипп неожиданно сказал: «Давайте повеличаем королевой Злату». Дружки его шумно выразили свое одобрение, да и местные парни и девушки были не против. Все любили Злату за доброту и кроткий нрав. Смущенная и счастливая, Злата вышла на середину горницы. Теперь дело за королем. Да чтобы красотой и обхождением был под стать королеве. «Есть ли такой?» — крикнул Филипп. «Есть, вот он, как раз пришел», — загоготали его дружки и вывели на середину комнаты бородатого козла. На рогах у него болталась шутовская бумажная корона. Козел испуганно таращил глаза и мотал головой. У Златы к горлу подкатил удушливый комок. Как была в легкой кофточке, она выскочила на улицу и, не замечая мороза, бросилась к дому. В ту ночь она не смогла уснуть. В ушах ее звучал хохот Филиппа и его приятелей. «Козлиная королева, козлиная королева». Никогда еще девушка не ждала крестную с таким нетерпением. Едва фея появилась на пороге, Злата бросилась к ней с мольбой: «Милая крестная, вы же волшебница, сотворите чудо, сделайте меня хоть чуточку красивее». «Я боялась, что ты попросишь меня об этом», — грустно покачала головой Доля. «К сожалению, я не могу тебе помочь». Фея без утайки рассказала Злате о том, что произошло в ночь ее рождения, и показала девушке хрустальный флакон. На самом донышке его плескалось немного золотистой жидкости, и в ней по-прежнему плавали две жемчужины – розовая и черная. «Завтра утром, когда ты выпьешь последний глоток эликсира жизни, жемчужины растворятся, и волшебное снадобье превратится в яд. Стоит тебе пригубить его, и ты станешь божественно красивой, но глубоко несчастной. Вместе с красотой в тебя войдет непомерная гордыня, грех, который способен разрушить все твои добродетели. Вот почему я не могу исполнить твои просьбы. Не стоит менять счастье на красоту», — сказала фея. «Ах, милая крестная, разве можно быть несчастнее, чем я?» — заплакала бедная девушка. «Я вижу, что ты огорчена, но поверь мне, это пройдет. Время — лучший лекарь. Обещай мне не прикасаться к волшебному флакону», — строго сказала крестная. «Обещаю», — нехотя отозвалась Злата. Наступила ночь. В домах один за другим погасли огни. Дольше всех светились окна в маленькой квартирке над бакалейной лавкой. Жителям городка было невдомек, что сегодня там принимают необычную гостью. Наконец и эти окошки погасли. Город погрузился во тьму.
Злата лежала в постели, но сон не шел к ней. Она думала о заветном флаконе и о розовой жемчужине. Повинуясь неодолимому влечению, девушка встала с кровати и вышла в коридор. Ночь была тихой. Луна, словно фонарь, висела над городом, освещая безлюдные улицы. Злата на цыпочках подошла к комнате, отведенной для дорогой гостьи, и осторожно приоткрыла дверь. «Я только взгляну на розовую жемчужину, и тотчас уйду», — сказала она себе. Доля мирно спала. Заветный флакон, отсвечивая изломами хрусталя, стоял на туалетном столике возле кровати. Злата тихонько подошла к нему, погладила хрустальные грани пальцем и, взяв сосуд в ладони, поднесла его к окну. В лунных лучах розовая жемчужина светилась изнутри таинственным неземным светом. Злата не заметила, как открыла крышку и сделала глоток. Опомнившись, девушка испугалась своей дерзости, но тотчас успокоила себя. Крестная все равно дала бы ей снадобье, значит, никакой беды не случилось. Прежде чем поставить флакон на место, девушка еще раз посмотрела на него. Жемчужины исчезли, а вместо них на дне пузырька плескалась, словно расплавленное серебро, тягучая жидкость. Что-то словно подтолкнуло Злату. Вот она, красота! Упустишь, так и будешь всю жизнь козлиной королевой. Девушка снова поднесла флакон к губам и сделала последний глоток. На этот раз снадобье оказалось горьким, как полынь. У Златы перехватило дыхание и помутилось в голове. Флакон выпал из ее ослабевших пальцев и, ударившись об пол, разлетелся вдребезги. Злате почудилось, что она умирает. Земля закачалась под ней, и она упала без чувств. Очнувшись, Злата увидела склонившуюся над ней крестную. «Бедное дитя, что ты натворила?» — воскликнула фея. Заплакав, девушка стала просить у Доли прощения, но в ответ фея грустно вздохнула. «Я-то тебя простила, но моего прощения мало. Яд гордыни уже вошел в тебя, он станет отравлять твою жизнь, и ты никогда уже не будешь прежней. Крестная, пожалуйста, помогите мне избавиться от злых чар», — обливаясь слезами, просила Злата. «Моя магия тут бессильна, только ты сама можешь помочь себе. Для этого нужно пройти сложное испытание, но редко кому это удается», — покачала головой фея. «Что за испытание? Подскажите мне, милая крестная. Я на все согласна», — взмолилась Злата. «Ты ступишь на путь исцеления только тогда, когда искренне пожалеешь о том, что ты гордячка. Путь этот долог и труден, ибо от яда гордыни можно избавиться, лишь познав, что значит быть хуже всех и ниже всех, быть пылью под ногами других. Не познав этого, тебе не избавиться от злого колдовства. Я обязательно от него избавлюсь, я уже обо всем жалею», — жаром воскликнула девушка. «Глупое дитя, ты так ничего и не поняла», — печально произнесла Доля. «Я хотела сделать тебя счастливой, но ты выбрала для себя иную судьбу. Что ж, чему быть, того не миновать. Прощай, девочка». Фея хлопнула в ладоши и исчезла. На том месте, где она только что стояла, взметнулся сноп искр и погас без следа. Опечаленная Злата вернулась к себе в комнату. Она думала, что всю ночь не сомкнет глаз, но стоило ей прилечь на прохладные простыни и головой коснуться подушки, как дрема накатила на нее, и она заснула крепким безмятежным сном. Обычно Злата просыпалась на рассвете, но в то утро солнце поднялось высоко в небо, опрокинув на землю потоки ласкового света. Городок давно ожил, а девушка все спала.
Близился полдень. Старик-бакалейщик несколько раз на цыпочках подходил к спальне дочери, не решаясь разбудить ее. Тревога снежным комом нарастала в его душе. Уж не заболела ли его ненаглядная? Наконец веки Златы затрепетали. Девушка открыла глаза и увидела подле кровати отца. «Проснулась моя красавица!» — с облегчением вздохнул отец. «Красавица!» — слово будто обожгло Злату. Все события прошедшей ночи с поразительной ясностью вспыхнули перед ней. Теперь Злата не чувствовала угрызений совести и не жалела о том, что ослушалась крестную, нарушив свое обещание. Девушка поспешно вскочила с кровати и бросилась к зеркалу. Но ее ждало глубокое разочарование. С серебристого овала на нее смотрела все та же неказистая простушка с веснушками на носу и жидкими волосенками. И зачем только я просила крестную избавить меня от яда гордыни? Видно, доля выполнила мою просьбу. Лучше бы она оставила мне красоту, а уж с гордыней я и без нее бы справилась. С досадой подумала Злата и, обернувшись к отцу, резко отчитала оторопевшего старика. «Ну что ты тут топчешься? Поди еще и лавку не открыл». Бакалейщик, сутулившись, побрел из комнаты. Злате стало жалко старика. Она хотела было броситься к отцу и обнять его, но передумала. Горечь и разочарование девушки были так велики, что она решила больше никогда не смотреться в зеркало и отнесла его в чулан. День шел за днем. Постепенно соседи стали замечать в своей любимице перемены. «Злата, помоги мне шить новую юбку», — попросила подружка. «Сама учись, уже на выданье, а руки крюки», — грубо отрезала Злата. «Злата, подсоби счета подвести, что-то не сходится», — попросил как-то сосед. «А голова для чего тупица?» — услышал он в ответ. «Злата, зашла бы с моими внучатами посидеть. У меня от них голова кругом идет. Озорничают, просто беда», — позвала соседка. «Воспитывать надо было, а не по гостям шататься», — отказалась Злата. Прошло еще немного времени. Плечи Златы распрямились, веснушки исчезли, волосы стали густыми и золотистыми. Однажды Злата зашла в кладовку и, случайно увидев себя в зеркале, так и застыла в изумлении. Она удивительно похорошела. Девушка вернула зеркало в свою комнату и по нескольку раз на день с замиранием сердца смотрела в него, каждый раз находя, что стало еще краше. Парней тянуло к бакалейной лавке, словно ос на варенье. Целыми днями возле прилавка толпились посетители. Кто за коробком спичек зайдет, кто за понюшкой табака. Но девушка таких покупателей не больно жаловала. Купят на грош, а разговоров на алтын. Одни только хлопоты, презрительно кривилась она. Злата продолжала расцветать, как нежная роза под лучами летнего солнца. Все в этой девушке казалось совершенным, но настоящим чудом были ее волосы. Когда по вечерам она расплетала тугие косы, волосы струились по ее плечам, словно волна чистого золота. Люди по-разному толковали неземную красоту девушки, но все сходились во мнении, что без магии тут не обошлось. Слишком уж изменился нрав Златы. Поговаривали, что в обмен на красоту она отдала свою ангельскую душу. Никто больше не называл ее прежним именем, а дали ей прозвище «Гордячка». Впрочем, она не обращала на это внимания, с презрением глядя на окружающих, точно все они были лишь пылью под ее ногами. Чаще других в лавку захаживал сосед Мартин. Они со Златой дружили с детства. Отец Мартина был отменным портным.
и сын перенял его мастерство. Жили они зажиточно, и бакалейщик думал, что о лучшей паре для дочери и мечтать нечего. Однажды утром, когда весь трудовой люд был на работе, Мартин зашел в лавку. «Чего это ты с утра притащился? Может, сегодня святое воскресенье? Или у тебя дел нет?» Увидев его, спросила Злата. «Не гляди на меня так сурово. Не за покупками я пришел», — сказал парень. «Нет мне без тебя жизни на свете. Позволь к тебе сватов заслать». «Сватов?» — девушка смерила парня ледяным взглядом и залилась смехом. «Ой, насмешил. Стану я шила на мыло менять. Бакалейный прилавок на иголку с наперстком. У тебя глаза есть, или ты совсем ослеп? Неужели ты думаешь, что с моей-то красотой я за первого встречного пойду?» «Какой же я первый встречный?» – опешил Мартин. «Мы с тобой росли вместе, и батя твой не против. Вот с батей под венец и иди, а я пока замуж не собираюсь», – отрезала красавица. Посрамленный Мартин выскочил из лавки. Скоро он женился на приветливой девушке, купил дом на другом конце города и съехал туда с молодой женой. Огорчился бакалейщик, но дочери выговаривать не стал. Ей с мужем жить, ей и выбирать. Стали Злату другие парни сватать, но каждый получил отказ и обидные насмешки. Поговорили между собой незадачливые женихи и сошлись во мнении, что девушка бесспорно красавица, каких нет. Да ведь красота только для глаз, а с гордячкой жить, горе мыкать. Подружки Златы одна за другой выходили замуж. Однажды прошел слух, что приехал Филипп и просватал Ирму. На свадьбу созвали всю округу. Услыхав про Филиппа, Злата вспомнила далекую вечеринку и захотелось ей взглянуть на обидчика. Свадебный поезд уже вернулся из церкви. Гости уселись за праздничные столы, и пиршество началось. Веселье было в самом разгаре, когда дверь отворилась, и в дом вошла Злата. Распущенные волосы, перехваченные лазуревой лентой, окутывали девушку золотым ореолом, и она была похожа на волшебное видение. Филипп смотрел на нее, как завороженный. Откуда ему было признать в этом небесном создании козлиную королеву? Злата улыбнулась, и жених забыл обо всем на свете. Сказочная красавица точно околдовала его. Филипп подошел к гостье и взглянул ей в глаза. «Пойдешь ли со мной танцевать?» «Отчего же не пойти? Пойду», — удивив всех, согласилась гордячка. Музыканты так растерялись, что не знали, какой танец играть, и лишь молча переглядывались друг с другом. «Одумайся, ведь мы венчаны», — подскочила к Филиппу Ирма, но тот грубо оттолкнул от себя невесту. «Уйди, не люблю тебя, лишь ее люблю». «Мою любовь заслужить еще надо», — усмехнулась красавица. «Приказывай», — воскликнул Филипп. Злата озорно прищурилась. «Пойди в хлев, выведи козла, да проскочи на нем вдоль улицы». По горнице прокатился ропот. «Не смейся надо мной, красавица!» — взревел Филипп. «А я и не думаю смеяться. Это мое условие. А не выполнишь, не видать тебе меня, как своих ушей», — капризно топнула ногой гордячка. «Ну что ж, будь по-твоему». Притихшие озадаченные гости высыпали во двор. Филипп выпустил из хлева бородатого козла и нерешительно подошел к нему. «Давай, смелее! Неужто ты козла испугался?» – засмеялась Злата. Филипп обошел козла, присматриваясь, с какой стороны к нему лучше подступиться.
Козел, почуяв недоброе, косил на него сердитым глазом. Наконец парень изловчился и прыгнул козлу на спину. В первый миг тот оторопел от неожиданности. Кому понравится, чтобы тебя объезжали, как лошадь? Придя в себя, бородатый решил, что дешево не дастся. Он рванулся в сторону и, сбросив незадачливого наездника, показал ему, что рога козлам даны не для красоты. К этому времени вокруг собралась большая толпа. Мальчишки свистели и улюлюкали, девушки визжали, парни покатывались со смеху, а старики крестились и качали головами. Горе-жених вскочил с земли и посмотрел на Злату. Она ободряюще кивнула ему, и парень опять бросился к козлу. На этот раз схватка длилась дольше. Козел вертелся волчком, отчаянно блея и тряся головой. Наконец Филипп кое-как навалился на него, обхватив поперек живота и уткнувшись лицом в хвост. Тут козел не на шутку рассвирепел. Сбросив всадника, он пустил в ход и рога, и копыта. «Эх ты, простого козла оседлать не можешь! Куда тебе свататься к козлиной королеве? Глянь на себя, тебе в базарный день грош цена, и то дорого!» Презрительно усмехнулась Злата и пошла прочь. А Филипп уехал из города подальше, от позора, оставив Ирму незамужней и не девицей. Земляки стали сторониться гордячки, зато в лавку повалило много пришлого народа. Каждый день перед дверью магазинчика стояла то повозка, то экипаж, а то и карета. Молодые люди, наслышанные о небывалой красоте девушки, подтянулись отовсюду. Каждый хотел взглянуть, правда ли гордячка так хороша, как говорят. А взглянув, юноши тотчас влюблялись в нее, предлагая руку и сердце. Одни пытались прельстить гордую красавицу молодецкой силой, другие – богатством, третьи – знатным родом. Каждый надеялся, что будет удачливее других, но сердце гордячки было холодным, как лед. Осмеянные женихи уезжали ни с чем, но девушка была так дивно хороша, что желающих снискать ее благосклонность не было конца.